Друзья, всем привет, на связи Смарт. Итак, пришло время поговорить о доме метростроителей 1, который находится на Северной Салтовке 3. История этого дома такая же ужасная, как и на всей Северной Салтовке 3. Дом разрушен, дом находится в аварийном состоянии. У жильцов слишком много вопросов, но они не могут получить на них ответы. Они не знают, что делать. Они не могут добиться ответа, когда же их домом займутся коммунальные службы, когда же их дом начнут ремонтировать. Жильцам этого дома приходят платежки, хотя в доме нет ни света, ни газа, ничего. Дом разрушен. Комиссия, которая приходит в этот дом, делает проверку некачественно. Они боятся зайти в квартиры, так как там слишком много разрушений. Большие трещины, в любой момент может рухнуть потолок, стены, двери заржавели в каждой квартире. Везде грибок, дом заливает, крыша разрушена. В этом доме слишком много проблем, и дом может не пережить эту зиму. Дом может обрушиться. Кадры этого дома облетели всю соцсеть, как и, собственно, кадры дома Натальи Жуи 82. Да и, в принципе, всей Северной Салтовки 3. Большинство жильцов этого дома находятся за пределами города, за пределами Украины. Многие выехали в Европу, и вернуться им некуда. Но часть людей вернулась в Харьков, и они хотят жить в своем доме. Но такой возможности у них, к сожалению, нет. Документов о повреждении нет. Они не могут оформить е-відновлення, получить компенсацию за свое разрушенное жилье. При этом в этот дом, как и в другие дома Северной Салтовки 3, приходят мародеры. Они воруют все, что можно. В этом доме нечего воровать. Но они все равно выбивают двери. Стараются забрать даже хотя бы то, что можно. Металлолом, который остался от пожаров. Дом горел очень сильно. Точно так же, как и на УЖВИ 66. Вы увидите историю от жильцов метростроителей 1. Также вы увидите кадры, насколько в этом доме находиться опасно. Все это и многое другое в этом сюжете. Ставьте чайник, заваривайте чай или кофе. И... Здравствуйте! Мы жильцы дома метростроителей 1, который в начале войны пострадал первым домом. 22-го был перелет первых снарядов, первых ракет. 23-го был пожар, горел весь дом. Пожарные не приезжали к нам, потому что были обстрелы. Звонили, били во все колокола, чтобы как-то могли потушить пожар. Но никто не отреагировал положительно, объясняя тем, что идут обстрелы. Хотя где-то тут же на Северной Салтовке одновременно тушили пожар в каком-то доме. Вот хотелось бы поделиться нашими бедами, потому что о нас как-то забыли вообще, о нашем доме. Обещали, что будут комиссии решать вопрос о том, пригоден дом, непригоден дом к жилью, восстановлению. Последняя комиссия были двое молодых людей. Это последняя комиссия была, которые говорили о том, что дом непригоден, о том, что дом находится в аварийном состоянии, о том, что дом надо закрывать и дом демонтировать и отстраивать новый дом. Результат этой комиссии так нам и неизвестен, потому что власти города говорят о том, что неизвестно. Результаты отправили вроде бы в Киев, и тишина, полная тишина. Житель нашего дома, кто где находится, кто снимает квартиры, кто находится, вынужден был уехать за границу временно. Люди возвращаются, жить негде.
Мы все вернулись, но негде жить. Да, некуда. Нету Просто определенности, нет. Ни по документам, ни по актам. Мы бьемся, нам акта не дают, ни решения по дому никакого. Мы как в неизвестности. Дети, старики, инвалиды, жители нашего дома остались на улице. Мы очень просим городские власти обратить на нас внимание. Пожалуйста, Игорь Александрович, обратите на нас внимание. Помогите нам, пожалуйста, в решении нашей глобальной беды. Мы понимаем, что мы не одни, но мы тоже остались на улице. Пожалуйста. Дело в том, что в городе строится в настоящее время и сдается много новостроя. Вот почему бы городским властям какие-то строительные организации, каким-то решением горисполкома предложить им, или, я не знаю, или заставить выделять определенное количество квартир в этом новострое и выдавать тем жильцам квартиры, дома которых вообще не подлежат восстановлению. Почему бы сейчас вот это такой положительный момент не реализовать в нашем городе? Я ходила месяц тому назад в ЖЭК наш. Просто то, что непонятно с нашим домом. Куда не обращаюсь, а мне спрашивают, а какой у вас статус? А я не знаю, какой статус. Но я пошла в ЖЭК. Просто это как наш ЖЭК, и мы должны как-то, и они обязаны за нас как-то типа беспокоиться. Но они на меня смотрят и говорят, извините, пожалуйста, а мы не знаем вашего статуса. Вот на всей Северной Салтовке только 3 дома, которые нету ни анализов, никаких экспертиз, ничего. Все. Я говорю, хорошо, а что мне делать? Она говорит, не знаю. Но квитанцию они мне за тот месяц, это смешно. Вы не заплатили, может вы заплатите? Девочки, мальчики, я была в шоке. Это кощунство какое-то. Я говорю, скажите, пожалуйста, говорю, я инвалид. У меня нету ни детей, мне нету ни мужа, я вдова, все. Мне негде жить. Они мне говорят, звоните 15 ТТТ. Я говорю, вы знаете, когда вы говорили 15 ТТТ, я звонила. Они мне говорят, да, мы можем вам предложить койку-место за 1500 без матраса. Или в какой-нибудь школе на каком-то матрасе. Я говорю, я по своей болезни, не могу на полу спать. Они мне говорят, извините, тогда снимайте квартиру. За мою инвалидность 270. Просто-напросто. Это нереально. Это спасибо людям, которые тут все живут на квартирах. Как-то мы выживаем. А наш дом нету статуса. Что это такое? Это неправильно. Значит, мы платили, у нас дом, я не знаю, я считаю, что наш дом элитный. Хороший, да, район хороший, все. Элитный, хороший. У нас, что бы ни было, у нас нормальный дом. Мы просим пораньше просили, пожалуйста, сделайте крышу. Я зашла, когда уже чуть-чуть снег спал, я смотрю, красота, все инее, все идеально красиво, это сказка. Было бы очень хорошо эту сказку иметь на тетрадочке, но не в моей жизни и не в жизни всех этих людей. Я понимаю так. Если у меня двери, они просто заржавели. Моя квартира, которая зацвели двери. Зацвели, потому что... Она открывается? Не знаю, сейчас попробую. Это моя квартира, в которой была вложена и душа, и тело, и деньги. Вот так. Так, что тут у нас еще есть? Вот это библиотека. Вот и грибок. Да, вот грибок пошел у нас. О, растут родные вешенки. И вон они на потолку, все черное на потолке. Ага. Пригодится. Ага. Да. И зимой не холодно. Вот такая, да, консервация дома чудная. Вот смотрите, то же самое, то же самое. Хорошо. Ванну вынесли, снесли, что ни ванной, ни это самое. Туалет он разбили, не знаю.
собирали. Вот сайки, смотрите, вам еще чуть ли не поснимали. Да, вот это хоть как-то... Я видел просто, как снимали вместе с трубами все шумали. Ладно, давайте на кухню пойдем посмотрим. Что-то, ну так сказали. Что-то батареи. Батареи сняли, вот. Батарея говорит. Хорошие батареи они снимают. Да, и вот счетчик. Да. Вот что осталось, это видно вода, потому что это... Да. Ну, видно, собирались что-то снимать или провода. Ну вот, и что я хотела еще показать. Опять вот лилась вода, смотрите, разводы с водой на полу. И вот здесь, видишь, оно, наверное, нет, смылось. Вот, смотрите, трещина. Трещина, это трещина. Потом огонь, смотрите, вот за трещиной, он черный, огонь и шел от этой квартиры. Он маленькая, видите, шел, да. Ну вот. И потом, смотри, вот еще плиты, которые идут, что я говорила, на 7-м этаже молодой человек перепрыгнул через это, и у него зашатались плиты. Это на 7-м этаже. И просто обидно. Наш дом во всех пабликах. Везде вот эта 16-этажка, да. 82-й, да? 82-й. И наш дом. Но это же, да, два дома, которые, ну, максимально, да, тут каждый дом пострадал, безусловно. Но во всех пабликах и никакой реакции, вообще никакой реакции. Вот как забыли, просто забыли, вычеркнули да, из вот как памяти. будто все у нас хорошо, наш и все. дом. Мы понимаем, да, ситуацию в стране, но как-то что ж нас постоянно говорят, все хорошо, все будет хорошо. Так что ж хорошо, ни акта, ничего нет. Чтобы мы вообще жили с какой-то надеждой, что действительно... А мы надеемся, и люди, которые пенсионеры, инвалиды, и уже преклонного возраста, все равно надеются. Мы созваниваемся, и все ждут, говорят, все будет хорошо, люди надеются. Пожалуйста, помогите нам. 20 мая был ответ на экспертизу, высновок, решение по поводу этого дома. Сегодня, на сегодняшний день, 16 липня, июль. Прошло 2 месяца уже после окончательного срока этой экспертизы. Дорогостоящая. Да, дорогостоящая. Насколько я знаю, в чате писали, что эта экспертиза стоила 180 тысяч гривен. Это немалые деньги, особенно сейчас и для города, и для жителей. Выставка нет, правильно, люди ждут. Выставок должен быть. Либо этот дом сносится, либо он ремонтируется, потому что эту зиму он не переживет. Не переживет, однозначно. Просто двери уже не открываются, даже открытые двери не открываются. Они покрыты плесенью пушистой, и в подъезде зеленый. И так как идут сейчас сильные дожди, даже не дожидаясь зимы, все разбухнет, размокнет, и даже уже нечего будет восстанавливать. Все стены покроются плесенью, ее выводить очень тяжело будет. Даже когда это закроется крыша, закроется все. Жителям, я не знаю, как плесень очень тяжело выводится, все это знают. И все, даже по всем медицинским канонам я знаю, что у некоторых аллергики дикие до этого были, ну просто по жизни, а они тогда здесь не смогут жить, потому что плесень очень, ну, дети чувствительные к плесени, они не выдерживают жилье с плесенью. Поэтому, ну, как-то надо решать, люди ждут. Правильно говорят, вот свекровь вернулась, посмотрела, дверь мы не смогли открыть. Она вернулась из Германии и собиралась оставаться жить. Она плакала и отправили обратно, потому что человеку негде жить. Она приехала, как говорят правильно, койко-место дали в общежитие. За которую ты платишь. За которую платишь. А скоро студенты она, когда вернутся, пришла, увидела она такая Яроша, вот правильно девушка говорит, она просто упала в обморок, сказала, заберите меня обратно, там, где вы тоже, мы перекантовываемся, заберите, я побуду и дождусь загранпаспорта оформленного и уеду, потому что там к жителям Германии все-таки к беженцам относятся ну, более лучше, скажем честно, чем в Харькове. Поэтому, ну что-то ж надо решать люди. Хотя она говорила, я хочу домой, я очень сильно приехала и плакала. Она просто говорила, я тут прожила, ну, большую часть своей жизни. Я же говорю, тут с детьми, с внуками, все, человек делал, вот, все красиво, все так есть. Только как человеку жить дальше? Негде. Газа нет,
нет. Она говорит, я буду здесь жить. Мы привезли, дверь не открыли, газа нет, света нет, воды нет. Я с родника буду носить. Пожилой человек инвалид, да, вторую группу она будет с родника. Да, ну пусть ходит. Еле ходит, да, она еле ходит, да. А там ей выдали и колясочку, и все, и все условия в Германии. Ну, а что здесь ее было оставлять? Отправили обратно, естественно. И человек опять плачет, когда же я вернусь, когда будет в чате постоянно висит и ждет, где эта экспертиза. Я же говорю, сроки у экспертизы есть, было назначено до 20 мая, сегодня 16 июля. Сколько дальше сроки? Еще полгода ждать, сколько ждать? Должен быть висновок, решение, где четко написано, либо сносится дом, либо он восстанавливается, либо восстанавливается, тогда хотя бы законсервирует крышу, чтобы хотя бы не текла вода потоками. У нас ливни такие были, буря недавно сносила, помните? Машины тонули все. А что говорить про дом? Туда страшно заходить сейчас, чтобы увидеть очередной раз, что там вообще затопило уже по второй этаж все стены снизу доверху. Первым взрывом ее выбила дверь, вторым заклинила, ну и печальные последствия. То есть вот такие у нас были чудные обои на стенках и на потолочке. Аккуратно проходите тут, потому что это все было более-менее прилично, но в процессе желающих посмотреть и поживиться все разбрасывается по полу. Ну, Вот то есть смотрите, плесень какая. Вот на вешалке. вот это да. Обои вроде бы висят, все великолепно, красиво, но плесень. Это сейчас. А что будет потом? Вот у нас есть, сейчас мы так чуть-чуть подвинем, это у нас была кухня. Замечательная кухня для большого количества друзей, гостей, родственников, детей. И вот в плесени абсолютно все. Видите, вот черная, черная, черная. Ну, я же говорю, можно с лукошком ходить. Уже даже вот, пожалуйста, все черное. И вот мокрый потолок, видите? То есть любой дождь, и все мокрое снова становится. То есть вариантов, что эти стенки как-то что-то выживут. То есть, ну, по сравнению с первым подъездом, мы номинально практически целая квартира. Очень... А где у вас влетело? Сейчас дойдем. Это вот у нас был чудный потолок подвесной, девки. Смотрите, все грязное. Ну, и запах вы чувствуете, да? И вот опять все черное, все абсолютно становится черное. То есть часть какую-то мебели мы успели забрать, ну, по принципу свой матрасик, потому что никто ничего никому не дает бесплатно. Но вывести все невозможно, потому что его некуда везти. Все было брошено. Ну, и попутно же оно было изначально еще и, извините, все обговняное. Да. Вот. Это вот была у нас... Да. Вот это был прилет. Это, ну, это часть выпала стены. Это уже сюда, это уже... И опять все плесневелое. Да, то есть желающие походить здесь находятся с завидной регулярностью. Сейчас. Это был вот это вот снаряд, выбила стену, вот эту всю мебель, откинула, разбила, покрошила, потрощила. И вот опять потолок весь в трещине. И он весь мокрый, и он сыпется. То есть каждый раз, когда приезжаешь, эти все трещины становятся шире, их становится больше. И стена постепенно, вот эта, она продолжает отпадать. Ну, то есть нет же никакой жесткости, нет ничего. Она просто когда-то рухнет, ну, хорошо, если никому не на голову. Это как умираченко, да? Да. Просто. Ну и вот такая вот печальная картина. Все двери вот такого вот вида, они не закрываются, не открываются. Ну, короче, ну двери это такое мелочи уже практически. Ну, да, запах, ну, божественный, бесспорно. Лазят, шкафы стояли ровненько, опять-таки, ну, их некуда везти, их некуда было забирать. Неуважаемые мародеры, здесь нечего мародерить. Зачем вы сюда приходите? Ну, потому что сюда приходят уже, наверное, даже не мародеры, которые бандиты, а мародеры, которые вот эти вот товарищи маргиналы, которые уже просто в поисках металюшки, деталюшки, ну, хоть что-нибудь. Вот кастрюли покрали, ну,
черт бы с ними уже. Да, Но, уже как тем не менее, ощущение того, что в твоей квартире кто-то ходит и вот это за тобой подбирает, ну, оно убивает. Ну и вот опять. То есть вот это, вот видите, это все трещина образовалась в процессе, ну, разрушения дома. Этих трещин не было. И она идет по всей стене наружной, вот по всей квартире. Вот такая стена. То есть вы же сами понимаете, сколько зальется в эту стену дождя, снега, грязи, вони. Ну, Ну вот, как-то так вот. Да. То есть жили вот так замечательно. Мы с ребенком жили, не тужили. В садик, в школу ходили. соседям не зайти, да? У соседей закрыто. Уже не закрыто. уже не закрыто. Уже закрыто, им уже сняли ручку. Это уже пытались им отломать дверь, сняли ручку и замок. Саша, ну-ка дай мне фонарик сейчас. Да не. Нашел, да? Вот То есть, смотрите, еще в этой квартире снаряд. Кусок снаряда был, который. Посмотрите. Ну, это вот, да, это кусок, который достался лично нам в нашу квартиру. Ну, вот основная часть этой штуки болтается вот здесь у соседа в стене. А у него сломано, смотри, как чудно. Понятно. Ну, нас уже больше нету сил молчать. Мы не можем больше молчать. Сколько мы можем молчать? Сколько нас постоянно Неля Васильевна, фамилия Казанжиева, постоянно нас кормит завтраками, обещаниями. Просто уже нет сил. Да, мы все понимаем. И не она одна, и не она одна. Комиссии экспертизы, которые отрабатывают свою зарплату. Притом за эти экспертизы каждый раз платятся деньги, немалые. То есть за что, спрашивается, 10 экспертиз, и никто не дает ответа. А куда уходят деньги, ребята, спросим, в это тяжелое время? Платить жилье, аренду. Правильно, тогда да, тогда не... общежитие, пусть Вот. в общежитии, но бесплатно. Да, а не да. за 1500. Не тратите деньги на эту экспертизу, раздайте людям, и люди будут снимать правильно. Место 1500. Потому что я была тогда в шоке, когда мне это сказали. С чего я возьму 1500? Если у вас пенсия вы там... купите матрасик. Вы что? Так хорошо, Ребята, я куплю какой матрасик, а если папа... Люди за границей получают больше те, которые этого не видели, этой войны не видели. Они страдали. Детей, которые слезы не падали. Они помогают. Людям помогают всем. А мы? Ну мы же это все вместе делали. Да, мы это все, мы решали, мы убирали, мы там как-то все. Где помощь наша? Где ваша помощь? Скажите, какая от нас нужна помощь, мы это все сделаем. Только скажите, блин. Пожалуйста, не надо завтраками кормить. Я уже повторюсь, люди умирают уже. Не от бомбежки, ни от чего. Умирают на чужих постелях. С нашего подъезда уже не знаю, сколько поумирали. Молодые. Молодые, да, 60 лет. Я считаю, что это еще молодые люди. Конечно. Ирпень, Бучу, все восстанавливать. А у нас нет, у нас даже, я говорю, акта нет, ничего нет. В пределах города дома же чинят. Дома чинят, люди возвращаются. Конечно, как сказали городские власти, 95% вернутся. А куда нам возвращаться? Да, не куда? Да вернутся все люди. готовы Не, вот я вернуться. говорю, А куда приезжает, вернуться? приехал человек, готов был, сказал, я буду без воды, без газа. А куда? Тут жить же невозможно. Дверь даже не смогли открыть от того, что разбухло. Все, выбивать. Ее нужно выбивать и ставить новую дверь. Куда человек вернется? Не дадут нам решения. Пойдем дальше на Киев. Мы ж так и решили. На Киев. И тогда будем в Киев обращаться. Ну да, вышестоящие Да, инстанции. вышестоящие инстанции. А сколько можно? Сколько Да, можно ну, это о все чем терпеть? разговор? Дети на улице, все мы без Писали, статуса. что все эти акты Ничего, разрушено ничего, майне. будем еще 18 писать. подписей. Всё равно А что стучаться молчать? надо, а что Стучаться остается? будем Бездомным обращаемся к оставаться. нашим городским властям. Пожалуйста, обратите на нас внимание. Сколько мы можем просить, и нас постоянно кормят завтраками. Статуса дома нет, решения по нашему дому нет. Посмотрите, во всех пабликах наш дом, и результат нулевой. Сколько мы можем ждать? Сколько? Скажите, пожалуйста. Будем ждать, не будет решения, значит, будем обращаться. Тогда Да, мы вас просим. Киев. По-человечески Да. просим. Будем Войдите в наше обращаться в положение. Киев. А не посылайте нас на крышу, чтобы мы могли леневочку почистить. Я была тогда в шоке. Как это? Я должна полезть на крышу и посмотреть, разбита она или нет. А если нет, то в леневочку почистите. Да елки-моталки, я за все платила деньги. За все платила деньги. И буду платить, только дайте мне.
дайте мне за то, что я могу платить. У нас дом, у нас очень мало таких людей, которые практически там такой. Ну как это можно сказать? Нельзя так. Пожалуйста, вот знаете, я не думаю, что у городских властей вообще нет каких-то планов по поводу Северной Салтовки, по поводу нашего дома. Мы ж не глупые люди и понимаем, что что-то запланировано, что-то есть. Поставьте нас в известность, пожалуйста. Пусть это будет отрицательный результат, но мы тогда будем какие-то меры другие предпринимать, будем куда-то, не знаю, планировать, обращаться куда-то за помощью в другие места. Ну, в конце концов, Да, и пожалуйста, земля круглая. не присылайте нам Так, оплату. Сейчас можно оплату? Не присылайте, пожалуйста. Вот, я сегодня подошла и взяла в своем ящике. Оплата. За что? Это просто Это кощунство, смех, да. это кощунство Да, над людьми. однозначно. У нас газовых Сколько труб нет, можно? я повторюсь. А оплаты приходят. Оплаты приходят. Что ж вы издеваетесь над нами просто? Или уже говорит, 142 гривны, заплатите, пожалуйста. Я говорю, девочки, вы что? Ну вы же должны. Я говорю, за что? То, что я в подвале была? То, что бомбила, это самое, я должна за это заплатить? а 2 дня назад мне звонок. Вы с метростроителей 1, квартира такая-то, да. Мы меняем счетчики, пожалуйста, когда вы будете дома. Ну, это кощунство какое-то. Ну что, в облэнерго нету списков домов, которые вообще не подлежат восстановлению, в которых не живут жильцы с марта месяца 22 года. Вот это вот наш подъезд, который считается, ну, условно лучше, чем первый. Потому что снаружи он даже выглядит практически целым. Ну, как вы сами видите, все этажи подъезда в трещинах. Все было залито, и теперь все плесневеет, двери, окна, все побитое, поломанное, не открывается. Вот этот стояк, это 4-комнатные квартиры, они сгорели все, с 1 по 9 этаж. Лифтовая шахта разбита, лифт упал. Да, мы этого пригодяли. Вот у нас вот так красиво все законсервировали нам. Все течет, и чем дальше, тем хуже. И каждый новый дождь разрушает стены окончательно и бесповоротно. Это уже второй этаж. Это Что нам будет у нас на 8-м? второй этаж. Вот нам, правда, да, вот нам тут приладили пленочкой почему-то на это. Может, это, конечно, и сами жильцы, честно говоря, и не в курсе. Ну вот смотрите, отходят плиты, просто отходят плиты. Это уже квартира, можно сказать. Вот пошлите дальше. С 3 на 4 этаж, тут лестница, она чуть-чуть качается. Это было, это есть. Вот зайдем, посмотрите, пожалуйста. Вот такие чудные у нас теперь квартиры у людей. То есть пожар был настолько сильный и настолько мощный, что из-за температуры падают стены. Они просто падают. То есть, по идее, это одна комната, вот здесь кухня, вот здесь комната. Вот стена, она просто упала и сложилась. Ее нету. Ну вот, видимо, в рамках консервации дома забили окна ОСБ плитами. Это делало нам, ну как бы, государство, скажем так, производило вот такие ремонтные работы. Консервацию такую нам делали. И вот просто что с этого дома осталось вот железное устройство, которое человек сам себе покупал, тренировался и занимался своей жизнью. Что из этого получилось? Ну вот здесь вот это тоже должны быть 2 комнаты. И опять вот стена между ними, она, аккуратно, смотрите, а то упадете. Тут все под ногами, конечно, трэш полный. Это вот санузел, значит, стало быть, туалет и рядышком ванна. Все просто А это 2 комнаты вообще. соединились. Да? Да, теперь это
Такая большая квартира-студия. Варварским методом сделанная. Ну вот. Только тренажерные. Вот подобного рода квартиры, они все на стояке такие. Абсолютно все. Можно заселяться. Да, пожалуйста. да. Ну, пепел только с пола сгрести, и Да, все, мы сейчас красота. соберемся все, и все будет порядочно. Да, всё это, Электроэнергия, все у нас, подумаешь, господи. Как люди раньше жили, да? Да. Это ж такое дело. А что, вот сюда телевизор еще прицепен, который был. Да. Обогреватель есть. Почему? Вот зима идет, вот, пожалуйста. Что, пособираем со всех дома. Может, коллективно как-то мы. В одну квартиру влезем. Да. Я уже приглашаю к себе. Пожалуйста, давайте. Ну вот получается, вот эта сторона, она не сгоревшая. Это единственная сторона дома, которая как бы не сгорела, не пострадала от пожара, но пострадала в итоге от прилетов, потому что на скольки? 4 этажах из 9 были прилеты в квартиры. То есть оно залетало со стороны торца, с балконов, и разрушало стены, перекрытия потолочные. То есть на 4-м этаже двухкомнатная квартира в торце. Сейчас вот мы дойдем до нее. У них тоже влетела через балкон и упала стена. Они в квартиру войти не могут, потому что стена заблокировала дверь. Ну, это вот тут кто что может. Люди пытались забирать свои вещи. Ну, потому что практически вся техника от того, что включали-выключали эти перепады напряжения, техника, даже та, у кого она пооставалась не сгоревшая, она не рабочая. То есть у кого была возможность, пытались... А счетчики вам, кстати, не предлагали поменять? Это там сгоревшие дома поменять? Нет, лично мне не предлагали. Мы просто наблюдаем такую картину, что там дом сгоревший, как бы они предлагают, ставят, короче, Ну, перемычки. я думаю, что мне они не звонят, потому что я еще, когда мы только вернулись сюда в конце мая, я звонила во все, без исключения, службы. Ну, дело в том, что никто ничего не объяснял, каким образом нужно себя вести в этой ситуации. Как нужно объяснять где-то в инстанциях, что у нас пострадавший дом. То есть в ДИИ мы зарегистрировались, там сами себе придумали, как это правильно сделать. Вот. И потом я звонила во все службы, в свет, газ, воду, и всем говорила, что у нас дом разрушенный, в доме нет коммуникаций, в доме нет людей, в доме нет жильцов. То есть, может, они меня зафиксировали по номеру телефона, может быть, просто по адресу дом-квартиру я ж называла. Мне, конечно, счетчики они починить не предлагали, новые поставить. Ну, впереди, конечно. Да, я бы связала это с тем, что я им первая звонила и везде говорила, что у нас как бы вот такая халепа с домом, что у нас не за что тут не платить. Вот. Вот здесь на 4-м этаже тоже у меня мой брат жил, моя невестка. Но сейчас они живут в другом городе. Сюда они вернуться не могут. Это вот мы пришли на 5-й этаж. Здесь у нас жильцы порядочные, мусор сложили под стеночку. Это аккуратненько. в котором мы прожили. Я хочу показать вот то же самое, 4-комнатная квартира, в которой все. Просто все. Итак, давайте подведем итоги. Вы слышали рассказы жильцов дома метростроителей 1, а также увидели их квартиры. Дом находится в аварийном состоянии, дом разрушен. Находиться в этом доме небезопасно, как в первом, так и во втором подъезде. Этот дом очень сильно горел, попаданий было много. Крыша у дома разбита, дом заливает с 1 по 9 этажи. Помимо разрушений,
людям приходят квитанции за коммунальные услуги. Почему на Северной Салтовке есть такая проблема, что начисляют коммунальные счета домам, которые пострадали? Особенно тем домам, где нету ни воды, ни света, ни отопления, ничего. Хотелось бы затронуть тему мародерства. К сожалению, мародерство – это проблема всей Северной Салтовки. И из-за отсутствия нормального освещения на Северной Салтовке люди вечером боятся выйти на улицу. Хотелось бы привлечь внимание полиции и призвать вас решить эту проблему. Ну а теперь вернемся к дому. Жители дома просят обратить на них внимание, так как жить этим людям просто негде. Они просят адекватного обследования дома и чтобы дали на руки им результаты обследования. Ведь для них это очень важно, и, к сожалению, они становятся заложниками этой ситуации. Проблемы этого дома и других домов должны решиться как можно скорее, потому что жители домов умирают не от прилета снарядов, а от нервов, от переживаний. И проблем, которые легли на их плечи, добиться компенсации за разрушенное жилье. То сделать это практически нереально, и такого быть не должно в нашем городе Харьков. Друзья, ну а на этом у меня все. Спасибо, что остаетесь с нами, что подписываетесь на наш канал. Ставьте палец вверх под этим видео. И прошу вас сделать максимальный репост этой ужасной истории в соцсетях, чтобы дать огласку о проблеме этого дома и всей Северной Салтовки. На этом у меня все. И до встречи в следующих видео.